где он появился, почему он появился, там был, что бы его танго? когда я танцуют, в каких случаях, где он родился на танец, чтобы я понимала вот, ваше понимание и отношения, тогда будет легче это интегрировать. Вам никто не рассказал, что такое танго? И вы тоже не интересовались, а начали танцевать. Я не интересовалась. очень сложная ситуация, потому что танго – это очень специфический танец. И танго звездочек – это какое-то очень трудное воплощение. Я хочу представить, как это может быть. а Обычно танго танцуют мужчины и женщины. Танго – это танец должно интимный. Танго выражает чувства двух взрослых людей друг к другу. Часто говорят про танго, что это танец который выражает очень глубокие и разные чувства. Поэтому я хочу понять, в чем задумка да, вот там до звездочек, что имеется в виду. Есть, что дети должны там танцевать. Я это не понимаю, потому что вот, я спрашиваю, потому что нам тогда трудно это как-то соединить. Да? А, почему там э, та, там э, ножка партнера должна касаться? Что это значит? там ну, я не понимаю, я хочу понять. Как сочни, как это а? А, а, а? почему это звучит в Я думаю, может, быть, им рассказываете? Я давайте мы сейчас попросим Лизу нашу. Потом Саша, который немножко разбирается в немножко танцы. И вот Лиза станет сам, это там, очень важно. Важно понимать, что вы танцуете. <смешно> Потому что получается, когда, ну, они получается, исполняют движение. Они понимают, что. А мы же наоборот хотим делать э, наше представление, чтобы дети не и понимали, что они делают. Окей, есть это звездочки, действительно. Пускай они будут звездочками, как они Пускай себе представляют, как они как слышали, дети слышат, находятся, да? Кто-то да, да? Да, да, на, на... на... на улице слышит, как прилетела Кайя и Геркос, да? Какая-то слышит, на юнте, и на игрушки. И каждый представит, они будут танцевать, ну, как А то сейчас получается так, они пришли, им сказали, они исполнили, что вы так не хотите. Мы хотим, чтобы дети... Ребят, что

Thank okay. you.